Здравствуйте, с вами канал I Like Pet, и в этом ролике мы расскажем вам про породы кошек с собачьим характером. Эти кошки преданы, игривы и очень ласковые. Некоторые из них даже обладают прекрасными охранными качествами и легко поддаются дрессировке. Представляем вам топ-5 пород кошек с собачьим характером. Девон Рекс – озорная и игривая кошка. Представителям породы присуща собачья преданность своему хозяину. Они очень сильно привязываются к нему и способны впасть в депрессию, если владелец не уделяет им должного внимания. Эти кошки отлично подходят для больших семей с детьми. Они хорошо уживаются с другими домашними животными. За грозной внешностью мейн-куна скрывается ласковый и добродушный характер. Этих кошек роднит с собаками их компанейский нрав. Представители породы любят сопровождать своего хозяина везде, где только могут. Мейн-куны – одни из немногих кошек, которые легко приучаются к прогулкам на специальной шлейке. Сфинксы – кошки с высоким интеллектом. Они очень послушны, легко дрессируются. Этим кошкам не свойственна агрессия. Они, как и собаки, очень преданы своему хозяину. Сфинксы очень ласковы, им необходимо постоянное общение с людьми. Сибирских кошек с собаками роднят развитые охранные качества. Представители породы стараются следить за всем происходящим на их территории. Они за версту чуют чужих, о чем всегда предупреждают своих хозяев мяуканьем. Турецкая ангора – кошка, обладающая высоким интеллектом. Она очень хорошо дрессируется. Некоторые представители породы даже умеют приносить игрушки и открывать двери. Эти кошки, как и собаки, любят сопровождать своего хозяина и участвовать вместе с ним во всех домашних делах. Таковы породы кошек с собачьим характером. Если вы в душе собачник, но уже давно задумываетесь над тем, чтобы завести себе кошку, возможно, в одной из представленных пород вы найдете себе нового друга. О других интересных фактах из мира домашних животных вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!